рыбка сейчас будет. У меня сегодня снова рыбка. В этот раз я сыр порезала кусочками. Вот так. Себе сделала отдельно в микроволновке. На 3 минуты поставила кусочек, у меня он приготовился. Сверху посыпала лучком и вкусненько. Делала сегодня еще запеканку. Немножечко, конечно, подгорела сверху. Оставалась у меня манная каша. И чуть-чуть в холодильнике был замороженный творог. Я сделала запеканку. Это вот остатки у меня оставались. Я делала в микроволновке. Вот так с чаем нормально можно попить. Так, Диме сейчас какао. Всем привет! У нас сегодня воскресенье. И я еду на рынок. Хочу сейчас попробовать припарковаться в другом месте. Может быть, там будет потом поудобнее выезжать. Справляемся с снегом. То снег, то дождь. Как бы то тепло, то холодно. По выходным записываю видео в машине, потому что дома суета, мультики, посторонние шумы. Поэтому как-то так. Дима у меня все еще болеет. В субботу мы вообще полночи не спали. Точнее, мы с ним вдвоем. Сидела с ним. Уже думала разложить диван и положить его рядом с собой в его спальне. Но потом, думаю, подпривыкнет и будет потом проситься спать на диван. Поэтому я, сидя, положила себе на колени подушку. Немножечко дремала. Потому что он просыпался каждые, наверное, минут 15. Плакал. И непонятно, что у него болит и как вообще, что это. Просто вот лежит и начинает резко плакать. Не знаю. Кашель сильный. От кашля, может быть, плакал, может быть, горлышко болело. Сегодня уже получше. Сегодня мы ночью хорошо спали. Он один раз меня ночью позвал, но, видимо, во сне. Я встала, его накрыла. И где-то почти до без 15:08 мы сегодня спали. В общем, все выспались. Хорошо, замечательно. Вчера даже на рынок неохота было ехать, потому что не выспавшаяся, какая-то разбитая. Вот. И даже снимать не хотелось. Поэтому в таком состоянии, когда ребенок болеет и ничего не хочется. Купилась, еду домой. Припарковалась в другом месте. Заказ, который я делала на Озон в подарок, плюс к деньгам, мне не пришел. Должен был прийти вчера, но и сегодня тоже его нет. Время уже почти 12, заказа нет. Я, конечно, сомневаюсь, что он сегодня придет. Купила вот такой вот мишку. Там плохо отсвечивает, наверное. Вот мишка такой. Там бусы. Браслетик, и плюсом еще купила сюда, открыла мне девушка, положила сюда колечко. Я не знаю, скорее всего оно будет большое на пальчик, для игрушки пойдет. Все-таки девочки любят вот эти всякие украшения. Я думаю, что на первое время она поиграет, потому что если просто подарить деньгами, когда это там что-то мама купит, поэтому, это уже вот такая вот. Пусть хоть и безделушка, но это для девочки, для маленькой, это приятная будет безделушка. Она будет одевать, носить. На себе она кукол все равно. Купила кошке рыбу, она у нас кушает за 4, точнее за 5. Кстати, у нас 4 мальчика мы вчера смотрели, но будем еще смотреть. Один уже начал открывать глазки. Как только они откроют глазки, мы им оденем ошейнички. И будем выставлять на продажу. Я сегодня припарковалась здесь. Это центральный, наверное, вход на рынок. Здесь вот всякие магазины разные. Припарковаться вот здесь на обочине в некоторых местах просто невозможно, потому что колеи высокие, скользкие, и в одном месте у меня даже не получилось припарковаться. Не заезжает. А если с разгона заезжать, боишься, какую-нибудь машину зацепишь рядом стоящую, и будет ой-ой-ой.
Так, у меня главное, поедем мы сейчас вот так вот вокруг объеду, чтобы мне не... Чтобы мне лишний раз не делать какие-то там повороты, я сейчас проеду вокруг. Тут не так и долго, потому что эти вот колеи, ну, вот, наледи, они очень мешают поворачивать, парковаться. Еду домой. Сейчас Диму уложу спать. Какие-то дела поделаю. Завтра планирую, не знаю, говорила, нет, уже. Завтра планирую вызвать врача, пусть он Диму послушает, потому что он сильно кашляет. Вот, и, может быть, какие-то другие лекарства назначат. Будем собираться на день рождения, как он проснется. Надеюсь, что температуры не будет, но вроде бы сегодня он получше себя чувствует. Подъезжаю к дому. Здесь нужно ехать очень аккуратно. Скорее всего, здесь еще... Да здесь, наверное, еще не чистили. Вот эти вот колеи. Очень глубокие. Едем аккуратненько. Нет, у нас еще не чистили на нашей улице. Может быть, попозже проедутся, почистят. Надеюсь, что колеи будут пониже немножечко, хотя бы поменьше. Вот так. Ну да, с такой колеи, вот если поперек встать, то тяжело выезжать. Скользко и глубокая она. Ну ничего. Сейчас как-нибудь заедем во двор аккуратненько. А там вот мужчина не заехал во двор, придется его объезжать. Кошмар, неудобно. Так, покажу, что я купила. Кильку взяла, вот такую. Салака. Вот такая вот салака, покрупнее. Дим кушает. Купила ему орехи. Грецкий, кешью, тыквенные семечки и курагу. Беру по чуть-чуть уже в конце, когда все закуплюсь. Там, например, на 50 рублей, на 100 рублей, по чуть-чуть беру все. Ну, вот пакетики. Яблоки вот такие. По 65 рублей на рынке. Ну, крупные по 90. Это другое. Вот такое яблоко. Да, ну горбушу взяла. Сегодня взяла без головы по 260. Так она 250 с головой. Думаю, полегче пусть будет такая без головы. И взяла редьку черную. Хочу настоять Диме с медом от кашля. Сейчас почитаю в интернете, не помню, как это делается. Вот, в общем, такие вот покупки у меня сегодня. Вот. Ну, здесь где-то, ну, не где-то, а на 1000 рублей. А, еще творог, кстати. Вот, творог, килограмм, 200 рублей. Вкусный творог, мне понравился. Вот такие вот у меня были покупки сегодня. Взяла вот такую мазь для спины. Мазь для наружного применения. Искала аналог капсикаму. Но это вот самый 27 рублей. Вот такая мазь. Попробую. Как она будет помогать? Нет, прям спина болит в последнее время. Что у нас тут? Вот состав. Вот так. Попробуем. Сегодня намажусь. Посмотрю, как она будет действовать. Взяла еще в магазине 7 дней. Ну, такое мыло хозяйственное, отзастирывать Димины пятна, тоже попробуем. Раньше покупала, сейчас что-то давно не беру, но оно подорожало. И взяла себе вот такой лачок маленький, вот такой. Ну, вот. На маникюр я не хожу, мне некогда, и деньги жалко, поэтому делаю все сама. Я думаю, такой он не
Светленький, приятненький, немножечко с блесточками. Может, они блесточки не модные, но так вот чуть-чуть придать блеск можно. Буду я сейчас делать от кашля средство для Димы. Небольшое углубление. Очень маленькая редька, больше не было. Вот эти вот последние взяла у женщины, не знаю. Ну, теперь какие есть. Так, углубление сейчас поглубже еще сделаю. Заказ мне так и не пришел с Озон. Хорошо, что... Ой, я даже не знаю. Хорошо так вот закажешь и ждешь. Хотела вообще заказать на Wildberries, но по срокам не пошло. А на Озоне не было того, что я хотела. Ну, не знаю. Я думаю, что у нас и не получится сегодня забрать. Хорошо, хоть то, что купила в магазине будет. А там потом посмотрим. Если можно будет вернуть, верну. Если нет, то ну, как бы возьму и отнесу. Конечно, ходить особо тоже некогда. Посмотрим, в общем. Ну, вообще, Wildberries я больше люблю. Там как-то выбор получше. Мне больше нравится. Вот так вот я накрыла пакетиком. И ждем до завтра. Я сажусь обедать. Рыба делала в микроволновке 3 минутки, рыбка готова. Вот такая вот рыбка. Не пересушенная. Ой, вот с косточкой. И лучок зеленый. Вот. Сейчас буду кушать. Упало еще и все, понятно? Дим, поехали? Ты куда едешь? Папа! Так папа тебя дернул сильно. Мы идем на день рождения к папиной племяннице. Погода отличная, сегодня тепло. Может быть, -3, где-то так. Погода вообще классная. Сейчас бы снеговиков лепить. Вот у кого-то во дворе растет вот такая огромная елка. Здоровая такая. Сколько, интересно, ей лет? Высокая? Большая. Отряхай варежки. Да, Дима, отряхай варежки. Нацеплял снега. А здесь вот такой вот старенький дом. Это вот тут, в этом дворе елка. Не знаю, тут никто не приезжает, наверное. Никто не живет. А вот здесь пруд маленький. Сейчас, конечно, все в снегу. Даже иногда сюда уточки прилетают. Но очень редко. Вот такой вот. Да, держи. Вот такой вот вкусный тортик нам с собой дали. Очень красивый был тортик. И вкусный. Ну, я так вижу на взгляд, что он вкусный. Конечно, я его не ела. Ты что, опять уселся? Дима, да. Что ли?